Чем полезен лавровый лист? Список полезных качеств этого растения потрясает объемом и применением в медицине. Казалось бы, обычная лаврушка, но сколько пользы. Для похудения. Конечно, полезен лавровый лист и для коррекции фигуры. Ведь этот продукт выводит лишнюю жидкость, помогает расщеплению жировой ткани. Различные средства с добавлением лаврового листа помогают наладить обменные процессы в организме. Резкого похудения ожидать не стоит. А вот мягкий, безопасный эффект при грамотном применении народных средств для снижения веса на основе этого растения вполне реален. Общее очищение организма. Некоторые отвары и настои на основе лаврового листа применяют для общего очищения организма. Этот продукт выводит шлаки и токсины, блокирует вредоносное действие некоторых веществ. Поэтому, чтобы обновить организм и избавиться от накопленного негатива, стоит использовать народные рецепты, где основной действующий компонент – лавровый лист. Иммунитет. Чтобы повысить защитные силы организма, также нередко применяют рассматриваемые растения. Отвары, настои, лавровое масло, растительное масло, настой на лавровом листе длительно применяют для того, чтобы сформировать устойчивый иммунитет. Это полезно в сезон простуд и в период восстановления после стрессов, переутомления, длительной тяжелой болезни. Противовоспалительное действие. При помощи лаврового листа можно снять воспаление мягких тканей, суставов и слизистых. Для этих целей существует ряд рецептов приготовления кремов, отваров, настоев. Лавровый лист – это мощное средство при артритах и артрозах. Компрессы и маски с этим продуктом буквально ставят на ноги пациентов с заболеваниями костно-хрящевых тканей. Полоскание и жидкость для промывания слизистых помогают снять отек и воспаление в носовых пазухах в горле. Некоторые народные средства на основе лаврового листа полезны для облегчения симптомов при заболеваниях женской, мужской репродуктивной системы. Отвары и настои на основе лаврового листа применяют для лечения цистита. Антибактериальный противогрибковый эффект. Например, настой на лавровом листе успешно применяют для лечения гнойного конъюнктивита. Также подобное средство неплохо обеззараживает ранки. На основе этого растения делают ингаляции, паровые полоскания и отвары для лечения синусита, танзелита и кашля. Всем, кому понравилось наше видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал.